обожание к очень старым женщинам. Я люблю старух. То есть не люблю я, у меня старухи, старые женщины вызывают у меня ощущение что-то сыновнее такое. Я не знаю, я отношусь к ним с какой-то нежностью. Мне кажется, что я женщину понимаю достаточно хорошо. У меня почему-то многие говорят, что у меня женщины получаются в картинах и в спектаклях лучше, чем мужчины. Его дебютанток, его прим и в конце концов его жен. Он часто здесь прогуливался. Слепой. Пригласил меня имей терпение. Он уже целится, фильм чтобы «Спокойный встал. день в конце войны». Это тоже было сделано из любви к Андрону. И желаю написать ту же актрису, которую Антон сыграл в дипломе в фильме «Ил», и начти у него. Потом ролик мне тоже обязательно осталось. Бум!